Надо срочно убрать эту хрень. Сейчас мы разберем и заколхозим. Разобрал. Смотрим, что у меня здесь не так. Одна пружинка есть. Это уже хорошо. Вторая. А ее некуда ставить, потому что вот здесь вот, видите, кусок отломанный. Но вот одной пружинки, я думаю, будет достаточно. Вообще в идеале можно будет поменять суппорт. Но зачем менять, если можно сделать вот так. Вот так. И прижать вот этой вот скобой. Скоба, пряха. И все. Ну, сейчас сделаем, пнем по колесу и посмотрим, что и как будет. Я думаю, будет тишина. Ну, вообще, в дальнейшем надо будет менять, конечно. Ну, пока ставим так. Что у нас получилось? Вот резиночка. Ударяем. Ну, сейчас колесо поставим. Сейчас еще диск болтается. Сейчас колесо поставим, ударим, посмотрим. Скажите, что, если там типа резинка сносится? Ну и что? Кусок резины везде валяется. Найти можно будет поставить. И все. Вот так вот устраняем дребезг тормозного суппорта на Ниве 2121. Никакого дзыньканья, бряканья нету. Надо будет еще левую сторону сделать, потому что левая трясется, правая. Вот такой вот лайфхак небольшой. Как устранить дребезг. Все, всем пока. Ставим лайк, подписываемся. Пока.